Так, Володь, смотри. Вот сейчас пробег 1166 километров на мотоцикле. То есть, в принципе, я надеялся, что этот звук уйдет, но он только усугубляется. Явно тут есть проблемка, думаю, с поршневой, но боюсь, чтобы и с коленвалом ее не было. То есть вот сейчас он холодный полностью, показываю тебе, давай вместе подумаем. Полностью холодный, я его уже не заводил дня 3, наверное, как приехал. Вот открываю краник, включаю подсосик. Сейчас прокачаем и заведем. Так. Вот начинает он вроде работать нормально. Практически постороннего шума нет. Хотя заводится, видишь, сразу же надо переключать. Переключать на нижнее положение карбюратора. Вот. Работает буквально минут сейчас, вернее не минут, а секунд 30. Без постороннего шума. И потом начнется колокольня. Слышно, да? С этой стороны еще более-менее. А справа цилиндра, конечно, колокольня. Буду разбирать поршневую и смотреть, что там происходит. Скорее всего, предполагаю, что центр поршневой был прослаблен, а края сделаны маленьким тепловым зазором. И, возможно, палец. Но это не точно. Да, за сколько лет Володя брался ко мне в гости. Сказал, надо заснять видео, так что заснимаем. И кого тут привезли? Вованаку Владимирецкого. Давай, ребят, выходи по одному. Вас снимает скрытая камера. Да, ну конечно, Юрий снимал целый день, потому что где-то можно знать. Да-да-да. Вот такой у нас неплановый экспромт. Может, потом где-то ролик выйдет. Великолепный. Салоном Кулачкорецким. Да-да-да. Так что Бывает, сейчас... только не по форме одеты. Ну, это такое дело. Да, подумаешь. Так это у тебя сейчас она в проекте на Да, восстановление? я коляску к ней купил. 2 коляски купил. Одну коляску продам, чтобы удешевить. Ну, ту, что лучше. Ту, что хуже, коляску продаю. Ты ж, как я его не продашь, пишешь, все, я завязал. Я завязал. И через 2 дня снова покупает новую. Это наркомания, только это ява наркомания. Так чего ж ты пишешь, что завязал? Это больные люди. Алкоголик тоже, я жене говорю, каждый день я бросил пить. Так, короче, Володя решил взяться своими все это силами, не подпускает меня к мотоциклу, говорит, я все сам, и нечего тут вообще, это только наблюдать пока разрешил. Юрий Анатольевич на стол фокусировку. Поршня куплены у Ляховца, кольца Кома, все оригинал. Да, колечки. Фаску снимаем? Нет. Не снимаешь? Нет, никогда. Почему? Потому что кольца узкие, это не 634. Фаску там останется ерунда. Ну я чуть-чуть обычно закругляю, буквально так, знаешь, на этой. Владелец мотоцикла делает так, как он считает нужным. Сашулька, Новенькие покраска, цилиндрики. это просто огонь. Это просто... Ну, понятно, я что. Под лаком, металлик. Мечта 90-х. Ну, я даже скажу, между нами, если есть свободные средства, мотоцикл не надо продавать. Я бы с радостью эксплуатировал его такой, какой он есть. И вот так я и занимаюсь. Единственное, что у меня их 3. И на все, как это, все по чуть-чуть. О, ответственный момент, снята голова. Лёд, посмотри, пожалуйста.
Не продавал. Ну, есть он. Ну, есть или его нет? Нет, он есть. Все, идем дальше. Он остался. Сейчас отец Александр проверит. Зазвон идет причину постороннего звука. Дело в том, что... Но я б запустил, интересно было бы послушать. Я такого раньше, кстати говоря, вот именно в таком проявлении не встречал, как вот у этой так появилось. Интересно, необычно. скажем. 305 люксовый двигатель, хороший мотор. Что у тебя за масло? В чем ты Хорошая последний? модель. Такое, как и у тебя. Масло Да? Husqvarna. Не-не-не, сейчас он, Сашка, Japan Oil. купил Japan Oil, и я заодно в последний раз его залил. Ну, вопросов к нему нет. Ну нет, ну лужа вытекла с колена. Ну, у меня тоже капает. Да у всех она капает. Разве что дать накануне просраться как следует, Да, тогда если не по шоссе капает. проехаться, ну, Тогда вылетит все. А так на люксовках оно хочешь не хочешь собирается. Если на невысоких оборотах. а год ее какой? Второй. Эксклюзив. А фильтр? 92-й год? Фильтр на бок, как положено. Фильтр наоборот. Не продается? Не, Дадим нормально денег. Не будем заморачиваться. не вижу интернетами. смысла. Да и тебе она не нужна. Это такое, знаешь, как это, как... Ну ты понял. Для души, а не для... Кстати, проводка, он, видишь, даже не резанные эти. Обалдеть. И был вот это до недавнего времени родной Ирилюхка стоял, но в последнюю поездку мы ее ушатали. Оригинал, ты понял? Ну это вот нормально Сашкина работает. Поставил Конечно. вот эту такую, то есть в принципе работает и на разных оборотах практически нет вот этого. Жабка родная, проводка не резаная. Мотоцикл очень достойный. Я бы забрал на знаменку. Твои дуги. Я не помню. Ты мне их презентовал Я б тогда. на знаменку, Задние. цвет реклама, и пусть страждущие ее заберут. Номер, кстати, обратил внимание какой? Номер вообще, я не знаю, сколько На он той стоит. Ява 1, а на этой просто Ява. То есть на той, Я не которая... знаю, сколько он денег стоит, я даже из вежливости не задаю таких вопросов. Ну, по деньгам как раз очень. Я ожидал. Брызговика нету. Почти. Брызговика Нету. нет. Смотри, Юра сказал так. про брызговики. Таня, внимание! Показываю. Новенький в упаковке. Да, Лиховца Александр. Но решил не ставить. Это Лиховца Александр, да? Ну, прикинь, вот так вот. Так что есть и брызговик при желании. Но вот на эту поставил. Он на эту колясочную, короче говоря. Что сказать? А этот лежит. Когда-нибудь, может, тоже поставлю. Но пока нет. Юр, пока есть свободное время, обрати внимание на проточку. Здесь выполнено 2 кольца проточены. Ну да. И посмотри, пожалуйста, на тех цилиндрах, сколько там колец. Там, по-моему, должно быть одно глубокое. Ну да, по идее, да. Эти цилиндры Ява 638.5, увеличенная продувка. Угу. Теоретическая мощность заявлена заводом. Мальчик дорогой, сейчас попадают шайбы все. Попадает. То есть теоретически они лучше. Да, у них продувка чуть-чуть больше. Что в этом? Так, свет у меня горит. Давай заглянем в него. Четко видно. Тоже фон виден, да. Нету никаких Так, повреждений, Вованчик, все а ну красиво. текай. Лиховец Александр будет проверять. Не-не-не, да подожди ты, подожди. Мы же заводиться никуда не планируем. Какой у тебя, Юра, стучал цилиндр? Левый, правый? Ну, они сложно определить, но правый больше явно. Ну, этот не расшатывается. Да не будут они, скорее всего. Я думаю, Тут откуда-то есть. а звук, скорее всего, ну, или по центру, или вообще окажется, что в коленвале. Юр, с Не дай языка- бог. С языка снял. Не дай Но бог. если шатуны ЦКР опозорились, все. Привет, Андрей. Не, пошли не болтаются. Ну, такого... Там надо снизу посмотреть по окнам еще будет. Ну, по центру. Если и там не болтается, ну, то... Ну, я бы сказал, что... Вот Не с таким поршневая, состоянием- значит. С таким состоянием поршневое, оно стучать не Ну, я ж обкатывал, я тебе говорю. Как только она вот начинала подогреваться, что я слышу звук начинает это, я стоял и поначалу вообще, 3 километра стоишь, 3 километра стоишь. Ну, нет уж, не видно следов прихвата, правильно? Юр, ничего не видно. Мы сейчас глянем аккуратненько на карбюратор. Карбюратор, генератор, карбюратор. Я его снимаю вот таким макаром. Оп. Сашенька,
Поймал. Не откручивал эту, да? Не-не-не, зачем? Я все открутил, потому что если мы штаны не открутим, мы его не снимем. Так, Штаны надо- современные, покупал у Руслана, штаны качества обалденного, они, кстати, другой формы. Ты знаешь об этом? Не, без шутки, знаешь, нет? А комната я помню. Нет, Саша, не комната и комната, не комната другой. Так, складываем все вот на эту досочку, хотя бы трошки для приличия, соответствия этим как профессионалам. Ох ты, пыльку поднял. Так, чтоб меньше у нас было. Ох, Игорь, потоптался сам, говорит. Да не, ну оно ж пыли на бетонный пол. Надо было по-нормальному картонку застелить. Ну, мы так форсированно и экспромтом, что я не успеваю это за вами Ванчик. подсветить. Саша, Да она было бы вот. видишь? Да, я. Дайте это властнику поучаствовать. Юр, бери по низу. Если порвется, это не... Ты понял? Да, вы палец убери, а то я не вижу. Нормально все. Не так ответственно. Пошла. Оригинал, прокладка тоже Маден Ляховец, Чернигов. Качество, ребята, обратите внимание, эти прокладки не рвутся даже после применения. Да. Рекомендую. Номер телефона оставлю в описании. Саша, это бог автозапчастей. Почему зеленый? Покрасили. Ну, команда работает. У меня такого еще не было, чтобы с моим мотоциклом при мне кто-то занимался. Это, блин, умор. Ой, держи вторую. Цилиндр вверх. Я вижу, что на поршне какой-то след есть внизу. Кстати говоря. Спереди. Он сохранился. Но, блин, в цилиндре не видно. В цилиндре, кстати, на поршне нет, а в цилиндре есть спереди между окнами след. А, между окнами, да, кстати говоря. О, да, кстати говоря, вижу между окнами хрень. А на этом нет такого вообще. А стучит именно правый вроде. Не, на правом ничего нет. А стучит правый больше. Цилиндр 638.5, напротив Да. напротив пуска, на правом ничего нет. Напротив пуска язычок. Напротив пуска язычок. Тут есть полоска, действительно странная какая-то, как будто между кольцом пропускала. Дождь? Да, гроза, наверное, собирается. Практически нет. Вон, видишь, полоска какая-то. Да, даже царапина такая. Как Ну, будто... а правый ноль. На правом А вообще на ничего правой? нет. А ну, Вообще да, ничего я в него загляну. Ну, вроде нормально. Не видно, да? Ну, я ничего не увидел. Цікаво. Как так? Ну, видишь, как четко смазан цилиндр, какое масло классно. Вованчик, смотри. Ты видишь, какая масляная пленка обалденная? Japan Нет, Oil он рулит. сохранился повністю. Ну, цікаво, блін, цікаво. Що це було? Так. А на поршне, главное, сзади, видишь, затир есть. Юр, на правом нет ничего. Звенел правый, на правом нет вообще. Есть легкий нагар, матовая юбка, то есть юбка работала, Ну, в она том-то матовая, и дело. нормально. По шатуну покачивания вверх-вниз нету. Так, Сашулька, сейчас я быстро Как цікаво все. Интересно становится. Это... Так, И пока. я, Юр, знаешь, между нами Ага. смотри, на видео сюда, и я решил, что мало масла лил. Если смотреть по колену, которое просто лежит на земле, и с него вылилась лужа, Уже вылило. масла было более чем. Нет, Достаточно. так цилиндр смазывают. Книжку мы достали, цилиндр Саш, уже ну, если Так. смотреть- Может закрыть давай потроха все. Чтоб- Вованчик, дорогой. Юра правильно Давай я говорит, потому тряпок что- туда наложу. Не надо ничего. Вован, нах положи. Я не хочу его колоть лишний раз. Оно не колется, оно магнитом достает. Ну, как правило, да. Ну, Я могу его даже демонстративно туда бросить. и не забрать. надо, будешь на своем бросать демонстративно. Ты знал, сколько это раньше было такое. Это Большого все магнита- понятно, но тем не менее. Куда-нибудь залипнет так, что, блин. Оно может И- попасть в кривошип, но это Ну уже вот я о редко. том и говорю, что куда-нибудь так, как очень неудачно, и будешь потом. А, ну ты говоришь, там сепараторы, но это легче. Оказывается, сепараторы не наварной игольчатый поставил. Саш, все было фабрично. Я вот оно достал и новое поставил. Зачем? Так, тряпочка. Не надо. Вот уже ж, блин. Перед тем, как спрессовать поршни, мы снимаем кольца. Почему?
Потому что съемник у меня было такое, обнял кольцо, и оно просто лопнуло. Ну, естественно, кто же снимает. Ну, Точно. я спешил, мотор под ремонт, я не обращал внимания. тут не Возьми хотел. досочку, положи вот там вот. А, глушители ж это я у него купил чешские. Это Китай. Это Ну, чистейший Китай. как позиционирует их, как Чехия Это наводил. чистейший Китай с черным пятаком, с низким швом. По- Качество хорошее, нехорошее было у них пару моментов. Первый момент, как объяснил Миша, есть какие-то вмятины Мгм. и Внешне, некачественный хром. И второй момент, что-то он плел по цене, что там цена, если старая партия была недорого, новая партия, цена там, короче, туши. Ну, около, по-моему, 7 тысяч я за них платил. За пару. Ну, 7 тысяч это почти $200, 180 это хорошая цена. И я ему такие заказывал. Ну, продажи, вот сейчас даже набрать Руслана, таких нету. Их и нету и не будет, их не везут, не знаю почему. Опа, съемничек из оцинковки. Конечно, по-простому, болты с полуавтомата. Ну, наши понятно. Ли- Главное, что она работает. Юр, болты с полуавтомата, наши Ли 8,8 прочность, потому что были такие поршня. Вот помнишь, мы беседовали Мгм. за плотность пальца, когда не вылазил из бобышек и реально срезала шляпку. Вот, плавно натянул. Должен без усилия. То есть плавно вращаемся, не надо там упираться ногами. Вообще в идеале палец должен быть плавающий. Ну На всех современных мотоциклах, которые используют сепараторы верхней головки шатуна, палец идет плавающий. Перед гонкой он меняется, без съемников. Пальцем выдавил, пальцем вставил, поставил 2 стопорных кольца, завел, уехал, и ты продолжаешь. Ну, конечно. Пальчик. И применение пальчик сквозной, пальчик Чехия, краска слезла, потому что я его запрессовывал. А ну подожди, помогу найти. У него съемником упирался. Да, нормально все. По нем тоже не На боковой мы Ну, беседовали. он у них и есть, как бы. Зазор и вращение. Вот. 0. Вопросов нет. Так, все специалисты по очереди. Ну, все. По красоте? Да. Дай лапы, полапаю тоже. Ну да, не вижу проблемы. Проблемы нет. Да, но прикольно с сепараторами. Давно не На видел. 638 он завода сквозной. Это правда. Да, ну, Не, я с этим не спорю. на 634 заглушены, потому что продувка выходит Да выхлоп. ясно, это понятно. На 638 такого нет. Нормально. То есть вопросов тут нету тоже. Будет смешно, если вопросов практически нигде нету, да, а звук останется. Юрчик, я тебе хотел изначально сказать, вопросов быть не может. Я ж работаю не для того, чтобы... Сейчас, подожди. Были моменты, сейчас прошло время, как бы, ну какой смысл сэкономить? Возьми каждое кольцо, вот здесь, если протереть надпись, я ко ставлю сюда, вот, даже вот видно кольцо. Ну понятно. То есть, да. Это я недавно он Сашке покупал тоже коко. Все, ты не практикуешь, Нет, только максимальная комплектация. Только ко, пальцы, только Чехия, шатуны ЦКР. Ну то, что фаску не снимаешь, блин, хрен его знает. Может все-таки... Фаска не снималась? Не снималась. Согласен. Моторы ездили, вопросов к ним не было. Все. Вот, кстати говоря, сейчас я вспоминаю, о, бензин потек, по поводу фаска не снималась. В нулевом ремонте фаска снята. По-моему, да. Ребята, По-моему, фаска да. не снималась, я их перебрал не 100 и даже не 1000. По-моему, на оригинальных фаска снималась Не все-таки. снималась. И они были более мягкие, а потом пошли вот эти, которые уже... Приходится нулевого ремонта чешские, они будут снятая фаска. Это сейчас. Не-не-не, было тогда, Вов. Сколько я помню, в нулевом ремонте... Ни на какой Яве, подчеркиваю, ни на какой модели с завода на кольцах фаска не снималась. Почему? Я вам отвечу на ваш вопрос. Зачем выполняют снятие фаски? Снятие фаски выполняют, потому что на окнах, через которые пробегает кольцо, с завода выполнена фаска. Если у нас номинал размер 58,0, на окнах у нас снята фаска, на кольце она не нужна. Когда мы с вами растачиваем, мы выбираем фаску, которая на окнах, и на окне получается острая кромка. Получается острая кромка кольца проходит через острую кромку окна.
Так. И инструкция пишет, при расточке, пожалуйста, снимайте фаску. Если мы с вами точим с нуля на первый ремонт, либо на второй, мы не убираем фаску, которую завод снял на окнах. Если мы точим на четвертый или, например, на шестой, да, ну, не тяжело, возьмите, пожалуйста, снимите фаску на... Ну, по памяти я вот все-таки помню, у меня как это, фотопамять, что... Куча моторов не колотых, не разбиравшихся. У меня дома стоит 638.5. Давай я на видео его разбираю. Я про люксовки, я пятерку вот не помню, а помню, что люксовка, по-моему, снимали, блин, и вот точно отложилось, что сняты фаски были, и мотор, ну, нулячий был. Я не люблю, что в 90-х кто-то что-то подкидывал. Это нормальное явление. То есть ребята поршневую не меняли, это дорого. Они просто подкинули колечки. Я это не удивлюсь. Что тут? О, дождь улупил. Но, Тоже по красоте. ну, вопросов никаких. Ну да. В этой не вижу тоже. Небольшой есть ход, но это он нормальный. Юр, есть покачивание. Ну это нормально, должно я быть. говорю, что да. Вертикально она по нолям. Это нету. Явной проблемы тут точно нет. Ну, ваша версия, что стучало? Ну, я считаю только поршень. Я тоже думаю поршень. Почему? Палец тут не может стучать. Не, сепаратор палец не нет. может стучать. Вот этот правый проблемный, на нем вообще ничего нет. Тут просто. Я его вытираю. Ну и я тоже. Получается, поршень работал матово. И помнишь, мы говорили за расточку, за зазоры. Мгм. Вот здесь, ты видишь, осталось. Да. А вот до вот этого места он работал всей юбкой. GA так не работает. Это выхлоп, то, что он грязный, это нормально. Он матовый. Он работал, мы беседовали, до бабышки. Вот этот размер. Тепловик 3. Вот тут идет прорыв газов, это двухтактный, это нормально. Вот тут все матово. Задиров нету никаких. Вопросов ну, тоже нет. По левому. Давай на свет чуть. Это выхлоп, это впуск. Вот. И вот на впуске есть задир. Если бы теоретически, мысли вслух, шатун был кривой, неправильный монтаж, демонтаж, поршень опрокинутый на сторону, затирает верхом в ту или иную. Вот тут на пояске бы не было. Вот идет везде. Именно чисто на впуске. В чем причина? Моя точка зрения, либо этот цилиндр был расточен чуть-чуть плотнее второго и получился прихват, либо чуть-чуть Ну перегрев. прихват, он по-любому был бы слышен. Ну то есть, ну как вот. Юр, потеря мощности это уже прихват. Ну он есть, вот, визуально. Я об этом мы беседовали, я не спорил, я чин-чинарем. Можно сделать тепловик 4, можно сразу дубасить, ну опять же, никто не даст гарантию, что не будет звенеть перекладка. Мы завели, двигатель стоит денег, мы его сделали, а он звенит. Сразу, ну что ты делал, что он звенит? Новое все стоит, все новое, а он звенит. Поэтому мастера все, я перестраховываюсь, Тягни перестраховывает Анатолий из Полтавы, Ферли, все делают меньше. Но они делают 100-2, я делаю 3. Но 4 я не сделаю. Я считаю, это много. А не может быть, что он овальный все-таки? Поршень? Ну вот просто меня что смущает. Здесь вот чисто все, да? Да. Здесь вот не чисто. Это на выхлоп, это левый. Ну да. Это на выхлоп, и у нас вот здесь. Сейчас, подожди. Вот Не, ну видно, понятно. L2. Это на выхлоп, это выхлопное окно, налево пошло как кольцо. Это нормально. Но сзади аж, видишь, и тут вот чистое то, что как бы странно. Как будто он здесь так Ну, этой стороной. как мне объясняли ребята, которые ханингуют, они все поршня меряют. Если поршень не соответствует геометрии, они его ставить просто, ну, и растачивать под него не будут. Смысл? Давай сделаем ход конем. Второй ремонт. У нас есть цилиндры второго ремонта. Это левый, мы даже не будем трогать правый. Мне чисто интересно. Вот у нас левый цилиндр. Давай тряпочкой оботрем все, чтобы было по-красивому. Ну, тогда подводим итоги. Значит, на сегодня как бы глобальных проблем мы никаких не увидели, правильно? Вот. Значит, завтра решили продолжить этим заниматься. Поставим, скорее всего, новую поршневую. И если не будет никакого звука, то и как бы и все прекрасно. Но, судя по всему, его, наверное, и не будет. Потому что по коленвалу все хорошо. И по поршневой, на первый взгляд, тоже ничего явного не увидели. Интрига, пока загадка. Согласен, Володь? Абсолютно. Комментарий?
Знаменка отвечает за свои действия. Вот, однозначно так. Как пойдем? Пойдем. А винт? Ок. Так, начинаем съемку тогда. Так? Да. Да, это мастер-класс. Так, поршень предварительно нагрели, так как пальцы действительно очень плотно в этом садятся. Оказывается, в новых поршнях на СКР, да, сепараторы. Как ЦКРовский. ЦКРовские, да. То есть, соответственно, без нагрева тут не пойдет, потому вход идет вот съемничек, все по уму. Вот. Выступает для того, чтобы Да. попасть сразу в это. Преимущество то, что не надо ставить опорные кольца, когда ставятся на сепараторах, и это меньше, так сказать, всяких рисков, что у тебя иголки куда-то не туда попадут, либо кольцо выпадет. И, ну, в общем, намного проще в этом плане с подобным сепаратором работать. По центру все красиво. Да, идет нормально. Вот. Так работают профессионалы. А вторые профессионалы помогают пока. Да. Консультируют и как это там, контролируют. Морально поддерживаем. Да. Мы снимаем. Да, сейчас мы ждем, остывают поршня, одеваем без прокладки, без колец цилиндры. Цилиндр у нас ложится на базу привалочной плоскостью и смотрим, поршень в цилиндре должен легко ходить в таком направлении. Это проверка шатуна на изгиб, то есть не придавливается ни к одной, ни к другой стороне. Еще раз. Сейчас покажу. У нас получается правый горячий, Угу. левый он у нас остыл. Берется цилиндр, в данном случае вот он левый, и одевается без колец. Так, протереть может его от всякого этого. Нет, там все нормально. Да что это за нахуй? Одевается без колец. Цилиндр у нас притянут, вот он. И поршень у нас должен ходить. Этим проверяется, поршень не прижат ни к правой, ни к левой стороне. Это изгиб шатуна. Вот, чуть-чуть опустили. Четко видно сейчас будет. Он перекладывается. Так Так а должен- что, шатун не кривой? Да, Так а что мы его кривой на выше туда? это всегда проверяется. Не заморачивался никогда, да. Ну и шатунов мне, наверное, кривых никогда не попадалось. А что бы О, кстати, сейчас прикол один расскажу. У меня когда-то попался двигатель, купил типа прессованный коленвал. В идеальном. Люфтов нету, ничего, может, рассказывал, нет? Мгм. И это еще тоже в 90-х годах, может, начало 2000-х. И смотрю, шатов нет, все, блин, подшипники плотненько. Ну, думаю, классный коленвал. Поставил. Завожу. Как начал шарабанить, ну тебе точно рассказывал эту историю. Думаю, что за херня, блин. То есть звон такой конкретный. Газу даешь, идеально работает на высоких оборотах, там выше 2000. О, отпускаешь газ, опять на холостых, вот такая херня. Никогда не сталкивался. Снимаю крышку правую. Смотрю, а у него сердечник вылазит на холостых. Обалдеть. Коленвал распрессовывается, на малых оборотах распрессовывается коленвал, газу даешь, он хлопывается и нормально работает. Прикинь. Ну, такая- Кольца кома, кольца ставятся надписью вверх. Ну, это не обязательно, но я так. Вверх, то есть это принципиально. Ну, я привык так. Я тоже вверх ставлю. Вот кома, видно их. Как бы, И фаски ты говоришь Нет. снимать не надо. Ну Нет. блин, я бы все-таки чуть позбивал углы. Дело в том, что у нас кольцо и так тонкое. Мы сейчас снимем фаски. Не останется у нас совсем рабочая площадь. Ну, с другой стороны, если брать кроссовые мотоциклы, там два кольца, и они вообще, Одно кольцо. Одно ну, хромированное. бывает вообще, да. То есть и толщина не толщеявовская, да. потому... Такие- Прокладка есть желтая. Ну, вот то, что у меня от Александра Ляховца с былых времен. Еще мне повезло. Потому что пошла двусечные бумаги они начали. Такая? Да. Да, это бомбовская программа. Больше нет. За деньги. Вообще не потерял. В личных запасах есть, но у меня что же двигателя? Ага, жадина. А я раньше вырубывал с паранита. В былые времена, когда купить нельзя было.
И у меня было разные толщины паранита, то насечки эти просечки, блин, уже шаблон нарисованный, и сразу же их. То же самое. У меня этих прокладок и шаблонов. И нарисованных. никаких проблем. А до того вообще с картона вырезали, блин, и тоже держала, кстати говоря. Обычный картон без всякой заморочки. Так, Вованчик, смотрим перекрывание. Из коробки вечернего Киева. Здесь вот, кстати, перекрывает. Ну, не знаю, как на цилиндре будут в этом месте перекрывать или нет, но это же не годись. Подожди, мы еще туда не дошли. Надо накинуть на цилиндр прокладку и посмотреть, где... И, кстати, мы правый поршень не посмотрели, как ты говоришь, по поводу кривого шатуна. Об этом и веду речь. Если уже соблюдать технологию. Так, чтобы эти не упали. Подлезешь? Вованчик, тебе звонят? Что написан? Любимая. Любимая. Сейчас перезвоним. Ну, пошел. Туго пошел, поршень еще горячий. Пусть остынет. Как раз стоят, нечего на вызов. Работали профессионалы. Угу. А ну, говоришь. Кольца Кома. Самое дорогое, что есть у Александра Ляховца. Качество проверенное. Дороже я не думаю, что есть. Качество проверенное временем. Дерматолик ставит КБшные кольца и говорит, все, КВ намного хуже. Я объясню почему. Ну, они жестче, это точно. То, Вот, что вот я тебе об этом и хотел сказать. Они жестче. И получается, когда ты их ставишь, они так же, как и Мотус, на разжим, хруп, и у тебя кольцо в руке. Ну, надо ставить умеющий. Понятно, что шансов сломать его больше. Ну, Это первый момент. Второй момент. Если оно у нас жестче, что оно делает? Оно, соответственно, жестче цилиндр стирает, правильно? А кольцо ну, это расходный знаешь, материал. Можно подойти по-разному. Может, оно лучше компрессию держит, можно сказать. Саш, если жестче. компрессию будет и это держать отлично. И обратно же, КБшные кольца съедутся снятой фаской. Это, я считаю, неплохо, по крайней мере. Не будем спорить. Некоторые товарищи утверждают, что меньше плоскость прилегали к цилиндру, меньше трения. То есть, ну, это Меньше тоже трения, лучше. ну, сильнее. Меньше перегрев, меньше там нагрев. Меньше трения. Ну, подстрахуй, пожалуйста, катушку. А ну, держи. Так, Вань, тебе помочь? Не, Катушки вон сверху, чтобы не свалились. Легкими покачиваниями. А я никогда не жму сверху. Я вот так прижал их равно, это сам поршень. Туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. А с этим кольцом бывает. Приходится повозиться. Я обычно чуть туда, чуть сюда. Хоп его. Хоп. И смотришь, чтобы оно вровень за подлицо садилось. Вованчик уже пошло, Вованчик. Подожди. Там второе еще может мешать. Да, я пальцами давлю, оно должно пружинить. А давай я засуну. Не. По приколу. Один сделаю я, один должен сделать вместе. О, пошло вроде. Четко, да, ты шо. Сверх полез сразу на заднем колесе. Второй сам оденешь? Там давай В один. нижнем лучше будет? А? Ход своей мысли. То есть штаны, понятно, первым одеваем. Вот некоторые закручивают цилиндры, а потом штаны, и штаны эти лопаются. Да, Это... и потом ищут, где купить штанишки. Да. Вот. А что ты говорил, промазываем маслом? Цилиндры промазываем маслом. Почему? Потому что он у нас сухой, и он не засосет, и не будет первого запуска, чтобы была компрессия. Тю. Не, я не заморачиваюсь обычно. Качнул несколько раз, если что, то есть и ничего. А Засосет. вы, Игорь, помнишь, как толкали? Это вы без меня, потому что делали. Ага. А я вот даже на этой, блин, убитой поршня, он, ну, где-то даже ролик для себя снял, ну, то есть видео, ну, кольца последний раз менял. Вообще, и на старой прокладке. Раз На не это. приходится. Да, Игоря толкали, завелась еле-еле. то что-то вы где-то начудили. Например, краник забыли открыть. Ножничками надо вот тут чуть-чуть скруглить. Вот с ножничком. А, нет, по-моему, где-то есть. Так, закручиваем головочки. Да. Владимир рекомендует менять под головками прокладки алюминиевые. Конечно. Кстати, алюминиевые или бронзовые Нет, предпочитаешь? только алюминий. Медные, все просто. Ну, медные, да. Оригинал же алюминиевые шли в нее, 638. Я обычно этим не заморачиваюсь. Покуда держит и держит.
Что, много интересного, да, Сань? И трубы у тебя неплохие. Даже не коцанные. Чуть-чуть ржавчины, это линцовочные целые. Чуть-чуть такие временем. Одна труба 600 стоит, другая 800. То есть уже цены написаны. Саш, забирай, хорошая цена. Приколист. Сюда не катался, она заводилась с малейшего полоборота. Там лапку чуть тронул, сразу чики, и только шип такой идет. Вот. Как-то так вот удачно, хотя и поршник как бы не самого лучшего качества. Ну, я раньше на вот этих вот черниговских, которые картингисты наши, собирал много яв. И вообще не было проблем. Не помню ни одного, чтобы прихват или клин был на тех поршнях. Вот. Ну, Сколько? это, наверное, польские были. Это- Сейчас ты не знаешь. Одна называется АЛ, буковка АЛ. В Нежине делали, но это опять же, ты тогда еще это, под стол ходил. Ходил, может, не по столу. И я же вот вчера рассказал, что их и на Москву возили, и он до сих пор мне этот паренек, который занимается, то есть возили и продавали их, возможно, как польские. А так делали, то есть отливали именно, скупали везде камазовские эти, ну, камазовские, может, еще какие-то поршня. И из этих же поршней, то в Нежине налажено производство было. И еще что-то они делали для Явы там, на базе картинг-клуба. Вот комментаторша пришла, он сидит. Че трендишь? Какая разговорчивая курица. Мы откатываемся индикатором днища поршня. Получается. Вова, если цилиндр выше или ниже сел, ну, рубашка отлита как-то там немножко не так, зажигание же собьется по-любому. Нет. Как это нет? Саш. У тебя головка поднялась, у тебя все поднялось. Но если высота цилиндра окажется... Да. Высота цилиндра поменялась. Подрезал цилиндр по другую степень сжатия. Поршень, верхняя мертвая точка, он выше не поднимется. Уже Покажи две прокладки, цилиндр поднимется вверх. Вот и я о Покажи. том же, У нас да. все равно будет ноль. Ничего не будет ноль, если опережение изменится. То есть камера сгорания будет Камера увеличиваться сгорания будет однозначно, да. Камера сгорания И- будет меняться. и А опережение опережение как было 3 Нет, мм, так и если ты есть. положишь миллиметровую прокладку, у тебя будет опережение на миллиметр, тоже собьется. Если ты положишь по Юра, вот это да. проехать будешь хотеть тут по территории. Не, пока проехать не будем. Поработает трошки. Можно, конечно, проехать сразу на 3 явах по городу. Ну, то, наверное, будет лишним. Ну, реально. Так, ну что у нас получается? Пробег 1355 километров. Новая поршневая. С этого начинаем новый отчет. Краник открыт. Подсос включен. С Богом. Да. Помолились. Так. Что значит не завестись? Сейчас я чуть-чуть побольше прокачаю, чтоб уже... О, признаки жизни есть. Так, еще чуть, наверное. Вперед, пососать побольше, надо А? насосать. Насосать побольше. Сосем побольше. Видишь, не хватает. Я думаю, что она уже залиться могла. Идентично, думаю. Опускаем. Не-не-не, там супергаз. Пускай. Закрываем. Я не хотел, чтобы воздух шел. Старт неплохой. А я б не крутил. Карбюратор нормально у нее вообще работал. Я чуть-чуть холостой добавил. Она прогреется, я убавлю. Ах, красота! Так, Володя улыбается. Саня тоже. С колена дым пускает. Угу.
Надо будет прокладку менять. Где-то, видно, закусилось все-таки. Но сейчас в любом случае уже лучше. То есть тот уже начал вот в это время сокотеть. Тут я хочу верить, что вот оно так и останется плюс-минус. Там нечем усадить. Однозначно. Километров он уйдет этот звук, это 100%. Это не подшипник. Но не- именно с правой стороны, по-моему, он тоже. Ну, двигатель, он у нас, как правильно объяснить, шум распространяется по всему. Слева тоже будет. Чуть-чуть тише, но я его тоже Тише, слышу. да. Но а у меня такое ощущение, что может все-таки сепаратор. Не может быть? То есть он не критично, вот он все время и тогда-то, когда прогреваешься, вот с этой стороны именно, вот, послушай. То есть он с той стороны так не... Конечно, Юр, это как колечко проходит и чуть-чуть. Это то, что ты говоришь, что на подшипник вот этот значок, да? Но сейчас он тише, чем был тогда. Возможно, больше и... Как ветка заглохла. Бинго. То есть переклад, ну то есть поршневой сейчас не слышно. Сейчас вот видишь, слышен только вот этот вот какой-то этот, но я думаю, что это не критично. Кромочки чуть-чуть на кольцах притупятся, но это 300 километров. Я тебе верю. Давай 5. Там обои руки чувазы. Так, на этом оптимистичной ноте будем заканчивать. А, не, сейчас еще заведу тебе эту ради, ну чисто так, по приколу. Запустили еще одну старушку. Володе продемонстрировать антиквариат свой еще сохранившийся. Так что тоже, да, вот, приборчики, стрелки даже и не распаковывались, не красилось. Выгорели немножко, но, по крайней мере, оригинально. Вот так вот работает, да. Шершавенький, бачишь, такой. Не мятый, не гнутый вроде бы нигде, но подржавевший. Изнутри чуть есть, конечно. Да не чуть, а есть, но я его трошки это... А бардачки нормально вроде. Короче, вот так как там работает. Пойдет для своих лет? Ну, как-то так. Так, все, глушится. Как это горят? Контрольная проверка. Давай, контрольно. Чуть-чуть отслышно. Да, металлический. Колечко. А, сейчас немножко слышно. Короче, надо понаблюдать. Ну, убедительнее там есть, не будет. Загадочный мотоцикл. Так, ладно. Едем сейчас в круг почета. О, задний ход у него есть, ты видел? Да. Что себе, это ты сделал, Вован? Так мягенько работает, красиво. Четко. Так быстро. Ваши ощущения? Ощущение супер, гораздо лучше, но что-то где-то какой-то намечек есть небольшой. Надо понаблюдаться. Надо понаблюдаться. однозначно. Если что, Володе будет лишний повод еще раз приехать в гости. Так, спасибо друзьям в любом случае за компанию. Да, неплохо провели время. Добились неплохих результатов. Вот, будем надеяться, что все дальше будет только лучше и лучше. Так что все, до новых встреч.